все равно каждый год тянет на родину, где родился. Вот на улице, где бегали, поле. Это поле все оббегали. Комок в горле. Дорога. Здесь люди. И вот что от нашего дома осталось. А ничего практически не осталось. Вот он. Вот улица, по которой бы со мной им бегали. Здесь не асфальт был, а песок. Это дом. Может, радость из сердца ушла безвозвратно, и подарков от жизни не ждем. С каждым годом становимся старше и старше, беспокоит здоровье и быт. Иногда тяжело воссоздать день вчерашний, а вот детство не можем забыть. Помогут душой отогреться и оправданы слезы подчас. Не пройти нам уже по тропинкам из детства, но живет детство в каждом из нас. Не пройти нам уже по тропинкам из детства, но живет оно в каждом из нас.
просторы. Какие красивые. Да, Никит? Ну, более-менее она красивенькая. Я думал, она еще уже будет. Да нет, нормально. Все заросло. Больниц не видно. А воздух какой чистый, свежий. Там школа на горке, деревья одни. Вон аист. Радиация радиации, а аисты все равно гнезда вьют. Вывелись, наверное. Никит, а ты знаешь, что с моста раньше прыгали? С речки, да, в речку прям. Здесь, знаешь, какая глубина большая? Была. Она, может, и сейчас есть.